тут что это там-там, туда все идут Так сегодняшнее действие называется «Звери в клетке». Ой, вот такой навернулся. Руки, руки ну что ж таки. Держите щиты сзади. Приходите к нам, мы прикроем. Станьмо разом, станьмо в ряд, це наш славний гей-парад. На этом качестве, конечно, Я мужчина, я русский. Они что-то не разговаривают, а когда они Они там вдруг... Они там

какие самогубцы, почему то идут сюда, вместо того, чтобы идти на метро. Ну, <решит> вон, первые идут. Ну, вон, люди идут. <решит> Не, ну, я думаю, плакаты они уже звернули. Чи там залишились? Мені цікаво, як вони тут вийдуть. Молодики так налаштовані, по вигляду агресивно, якщо вони самолобці будуть тут виходити.

Покушать. Тем более у нас что, война, военные страны или что? Все такие системы безопасности, щиты, с, автоматами, с помпами, решетки, люди со счетами. Это правители, это правители решили как-то. Какие, какие провокации? У нас харьков меньше защищали от сефов российских, чем они педовасы. У нас на границе с Харьковом, когда с Белгородом

Бачите, вони их снимает, нас, он их занимает. Если сейчас не война, у нас такие проблемы, людей. Ну, они против этого, сколько стоит, не спустился, с ним поставить сетки. сколько это денег Ну, реально, сколько это денег? Спасибо за субтитры Алексею Дубровскому! Вы, а если в мире не Давайте все, что будет признавать признавать в мире, мы будем принимать у себя. США признали Люди ношение лучше. Давайте мы признаем. Люди, когда человек... Какое-то сделали исследование ученые. У младенца как-то... Как, когда... Ой, у вас есть такое исследование? что это тут Иди туда. Что то тут Пустите мы, мы можем, признать все, что признали в других. Я вот хочу, чтобы у нас признали легальное ношение уже. Чтобы я пистолет не прятал, а носил спокойно. Это, ну, у нас... почему? Не, я не взял А что у вас Nee, yeah. Расстрелять товарищи. Ну вот у меня вот хрестик еще. Если вот у нас признают отношение оружия огнестрельного легально, то мы приходим, мы признаем. Мы не держимся, что нам нуждаются. Вы попросите, если они признают. Валяйся, ваше письмение у вас сейчас. Валяйся, ваше письмение Мы вас решим ходить. так можно. Я все тесты. Я вас решаю. Я вас решаю. Вы решаете. Что ты палишься? Да мы не накинули. На, на вашу на сторону. сторону никто не встал. Почему? Потому что они нормальные. Потому что на вашей, вашей стороне ваше там. Все, стороне. Те, кто что это нормально в клетке. Там не стоят, и вон они все Так, это до 12. А они пройдут. Мы а потом Я Я знаю. Вот я гей-парад. Сумно. Тому що лягали чоловік в чоловіка. а хто лежав на чоловіком? Ага, як розуміли? Можна питання? От минулу, минулу суботу проходив марш в підтримку звичайних традиційних сімей родин. Ви приходили? Минулу ну, суботу у нас була конференція, тому конференції у нас не було. От бачите, от ось таким, з ось таким плакатом може були доречні, скажімо так. От сьогодні от під це прийшли, а от підтримати традиційні сім'ї у суботу, на жаль, ні. Я, я тому, говорю за то, себя. Только. И тому нас, нас было только 2000. Да на потому жаль. жаль. Потому что вы пришли бесплатно. А когда люди приходят за деньги, вы видите, что происходит. Пожалуйста. Когда за деньги, то массовость очень большая. А за идею... окна стоят, и вот ты белый Я угрозу не пояснил. Я еще раз спрашиваю. Я угрозу что я вам Давайте разденусь полностью. Я Ну вы же говорите, что я не все угрозу. Нет, потребно... Я разумею английскую украинский. Чтобы съеднаться с НАТО, потребно раздягтись до трусов. Три не входа. В парке Шевченко стояла рамочка. В общем, всю историю кажут, уже 8 кордоне, понимаете? Все Там был все проходили, бажающие. Вы не попали сейчас было прийти и у вас <мес> было не было никаких Да. Ребята, вы стоите Вы бы лучше так стояли на Майдане, понимаете? Это, конечно, не к этому всему. не пофиг. На стояли. Да, только они. После того, как вас простили, вам вообще кофе при кого стоят, правильно? И прав... вы нарушаете закон, не нарушаете. А можно сюда дякую.